решил выйти, в общем. Кархахана АТБ. Харап. За оркты, и на мини-стрим характы, лайкнутые икты. За... Да и вообще, если честно, в последнее время даже мало говорить стал, мне кажется. Что интересно, последний, крайний стрим у меня же был бей этот свой телефон, таря. Ну, лоб, на самом деле. Троюм. Тынды ходоп и тигет ныры хангук хамган совангас хамган олот тигет тынды ошот авап ондоюм утыс утыгын муну манеды как-то барк болно, но все равно заем, как сказать, там душновато, что ли, такая тема. За, видимо, уни гора вытягивает уже хунут мартшо мартат пени канал бейна. Ладно, ну ходут. Хотел сегодня о чем поговорить. На самом деле, вот эта вот история с будущим Бурятии, с независимостью, она намного глубже, чем кажется на поверхности. И тут такой... О, кстати, надо было этот... Сейчас... Как это настройки-то были? Так, сейчас... А то вообще хэштег был. Всякие боты урод тебе будут всякую херню писать. В общем, сегодня я хотел поговорить про некоторые мысли свои. Понимаете? Ну вот, если так как бы издалека заходить, вот эта история с этим яблоком, да, за которые, ну, что-то люди хотели голосовать, там что-то все... На самом деле, действительно же, серьезные аналитики говорят о том, что никакого в этом смысла нет. Почему? Потому что, видите, там предполагается, что, ну, если ты считаешь, что можно голосовать в условиях вот этой вот диктатуры и, получается, признавать как бы то, что там вообще есть действительно какая-то политическая жизнь, то, ну, это, согласитесь, просто какая-то неразумная, мягко говоря, позиция, да, по сути. То есть ты как бы легитимизируешь перед вообще обществом на Западе, перед всем миром и для самой Рашки, что там существует какой-то политический процесс, ну вообще, что там есть какая-то законность. Поэтому это вообще, знаете, вот действительно про них уже в последнее время, раньше, если так сильно не было такого, знаете, либо, может быть, и были эти высказывания, но они не были настолько очевидными и не были, как сказать-то вам,
раньше действительно казалось, что вот есть какая-то что-то вроде оппозиции, да, вот эти все Навальный и так далее. Конечно, спорный момент по поводу того, что, понимаете, он вроде как умер там, да, в этой тюрьме. Хотя кто-то предполагает, что он жив. Ну, не знаю. Но будем исходить из того, как бы сказать, понимания, что он там умер, да, в этой тюрьме. Ну, то есть убили его. Вообще, как он сам по себе представлял, что борьба вот с таким вот фашистским тоталитарным государством может проходить вот таким образом? То есть через умное голосование. Ну, это же очевидно, что это э, нереальное вообще, нереальное развитие событий будет, согласитесь. Как ты можешь против людей, которые в крайнем случае готовы применить оружие, будут э, пытаться голосованием каким-то? Но это, ну, это просто нереально. Понятное дело, что в таких условиях только, ну, силовой вариант какой-то возможен. Опять же, тогда надо совершенно из других исходить вариантов, если ты хочешь силовой способ использовать, а не делать то, что они делали. Я вообще, в общем-то, единственное, с чем я согласен, с тем, что они э, это те же самые, на самом деле, путинисты, те же самые, получается, имперцы, самое главное, да. Не хотят они никакого э, будущего для наших народов. А наши народы, естественно, существовать в этом не могут больше. Им вообще не могли никогда. Тут тоже интересный случай, если все это в одну копилку складывать, ситуация с этим, с то, что Арестович ушел от Латынины. То есть там есть такая теория, что он окончательно понял, вот этот Арестович, что как бы он не старался, и те, кто, как бы сказать, может быть, даже в самой Украине и пытались бы наладить какие-то хорошие отношения с Рашкой, но ничего не получится. Почему? Потому что, как сказать-то, официальная и, наверное, большая часть самих русских не хотят видеть Украину независимой. И никаких, так скажем, добрососедских отношений. То есть они хотят ее видеть как область, как, ну, какой-то край, но в составе. А там, видимо, какая-то часть, ну, как я понял, да, полагает, что возможно построить отношения. Но, понимаете, это вот тоже ошибка вообще всех. И все, на самом деле, буряты это тоже должны понимать. Ну, не только буряты, все народы. Понимаете? Вот я сегодня не буду, как бы сказать, саркастические какие-то высказывания там про русских, да, говорить и так далее. Но из своего 3-летнего опыта жизни в Южной Корее могу вам сказать, что у меня есть чем сравнивать теперь на данный момент. Общаясь с разными народами, да, здесь, по поводу самих корейцев. Кто бы что ни говорил, как бы сказать, но это на самом деле очень терпимые люди. Понимаете, и те люди, которые тоже на самом деле не меньше нашего пережили. Это и японская оккупация, и корейская война, да, вот эта гражданская между севером и югом, и эпоха авторитаризма. Я не знаю, как сложилось так. Может быть, это конфуцианство, буддизм на них так сыграл. И вообще у них история довольно у них тяжелая, да, у самих корейцев. Но, в общем-то, это очень терпимая нация на самом деле. Они здесь очень многие народы принимают, и нормально. И мусульман, и христиан, и всех. Ну, то есть они дают возможность жить. Да, у них жесткое законодательство на самом деле. И понятно, почему они
неохотно, как бы, да, беженство выдают. Потому что я даже одного слушал самого корейца русскоязычного. Понимаете, вот кто бы что ни говорил, но на самом деле они все готовы, они все понимают, что война-то не кончилась на самом деле между севером и югом. И они обязательно все служат в армии. И на всякий случай они военно обязанные, получается. И они понимают просто свое географическое положение. То есть тут Северная Корея, на подмоге Китай, Рашка тоже. Ну и с Японией у них все равно не те хорошие отношения. Не, как часто, конечно, хорошие, но история у них не очень-то хорошая, да, с ними. Ну, конечно, если они тебя оккупировали, что-то как ты будешь к ним относиться? Такие вот дела. Но при этом всем это очень, в прямом смысле, действительно толерантный, терпимый народ. Они очень, как вам сказать-то, тактичные такие, что ли, люди. Ну, может быть, конечно, кто-то со мной не согласится, скажет, вот там на заводе там их щебалили, там кричали что-то, да. Но, опять же, понимаете, это завод, это стройка, там соответствующий контингент. В любой стране такие люди есть, да. Ну, простые как бы мужики. Понятное дело, что там по-простому все разговаривают. Но даже в этом все равно. Я считаю, ну, вот если именно с Рашкой сравнивать, это вообще... Опять же, понимаете, я вот сегодня не буду... Ну, и откажусь, наверное, от этой всей риторики. Просто, понимаете, исходя из истории, опять же, да, самой Рашки, их, наверное, религия, да, она более жесткая все-таки религия. Ну, в плане, ну, как опять тоже про религию тоже... Ну, в общем, все разные же мы, да, согласитесь? У всех разная философия, у всех разный взгляд на жизнь. Но сама по себе вот эта вот страна, сами по себе эти люди, они более нетерпимы, это точно 100%. Как сказать-то, к нерусским, вот, да. На самом деле, то, что мы вот такие стали агрессивные, да, другие народы и бывшие СНГ, это все, конечно, результат взаимодействия именно с Рашкой. Ну, как сказать, закалились, получается. И мне кажется, понимаете, вот даже вот, ну, как сказать, пример, да, из собственной, как бы так скажем, биографии. Вот, кстати, вот про вьетнамцев я тоже могу сказать, что это очень такой тоже... Ну, в целом, мне кажется, азиаты более такие... Не все, наверное, но все равно более терпимые, что ли. По сравнению, ну, с русскими точно. С другими народами я, видите, сильно не контактировал, не общался. Получается, большой опыт жизни... Ну, как вся жизнь, да, сознательно, большая часть жизни там прошла, в оккупированной Бурятии. Я этого, конечно, не понимал тогда, что оккупировано. Это, знаете, вот, с одной стороны, тоже сложно объяснить, почему. Потому что вот есть картинка такая хорошая, там и подпись такая, да. Не пытайся объяснить лягушке, которую всю жизнь прожила в колодце или в болоте, что-то про океан. То есть, понимаете, ну это очень хорошая такая метафора. И там нарисована как раз эта лягушка, да, там мудрец над ней стоит. И это, вот этот колодец, да. Это действительно, понимаете, если ты сам находишься и никогда не выезжал за границу, ну, либо выезжал, но это было очень кратко, недолго, ну, тебе сложно это все сравнивать. Ты просто это не поймешь. Но если ты какое-то продолжительное время уже живешь, ты уже, конечно, начинаешь сравнивать в бытовых вещах, в той же самой бюрократии, допустим, да. Вот до сих пор в какие-нибудь идешь органы, административные, да, по каким-то делам,
и думаешь, ну, что тебя как-то будут плохо обслуживать, ну да, как вражки там, да, что-то так с тобой плохо разговаривать будут, что-то тянуть будут, да, там какие-то бумаги лишние или еще что-то. Ну, здесь совершенно по-другому все-таки. И даже несмотря на то, что ты иностранец. Вот опять же, понимаете, есть, конечно, есть такие люди, которые вот на этом хайп какой-то делают, да, говорят, вот в Корее там так плохо относятся и так далее. Но мне кажется, это просто больше хайп, что ли. Потому что я вот просто уверен, особенно когда это этнические корейцы говорят, что вражки к ним явно э, отношение, ну, действительно плохое будет. Тем более этот народ, который пережил на самом деле тоже очень многое в репрессии и как это, их же депортировали с их места жительства. Тем более получается, что на тот момент они там жили, то есть это не была территория Рашки, когда они там уже поселились на Дальнем Востоке. Ну, и Дальний Восток-то тогда не был. Вот как-то так. Так, ладно. Я что-то немножко будто в сторону ухожу. Это я про то, что разные народы. Ну, видите, исторически сложилось так. Понимаете, здесь... Вот даже вот смотрите, вот здесь сейчас сильная жара стоит в Корее. И есть как бы такие волонтеры, ну, опять же, такого возраста, ну, пенсионеры, что ли, как будто бы. Их часто вообще привлекают для регулировки движения. Ну, такие уже, такие старички, можно, да, сказать, дедушки. То ли они волонтеры, то ли им за это платят, я точно не знаю, но довольно часто их видно на улице. Что-то они там помогают регулировать. А сейчас в сильную жару, там как, получается, дедушки, бабушки, они раздают людям лед в бутылках. То есть замораживают и лед раздают. И понимаете, это вот, как бы сказать, мелочь, кажется, да, но все равно это забота государства. Понимаете, это же кто-то организовал этих людей, кто-то этот лед купил эти бутылки с водой, кто-то их заморозил. Понимаете, когда ты вот это вот видишь, и ты, ну, совсем у тебя, ты понимаешь, что здесь вот действительно заботятся о людях. Потому что, как вам сказать, в Рашке я просто такого не представляю, что, понимаете, там вот, когда какой-то бедствие, там же наоборот, воды нету, да, там вот недавно в Тюмени что-то было или еще что-то. Такое отношение просто, ну, действительно скотское отношение к людям. А здесь вот жара, еще что-то. И вот, пожалуйста, люди какие-то... Я не знаю, кто это, волонтеры или кто. Ну, скорее всего. Но тоже они, понимаете, если бы это в Рашке было бы, учитывая вот этот вот менталитет, то там, как сказать, как-нибудь наплевательски бы относились, там матерились бы, ходили, еще что-то. А здесь люди тоже понимают, что это такая социальная важная вещь, помощь, ходят, предлагают, вот как-то так. Мне тоже хотели дать, но я это, как сказать, ну, мне недалеко было идти, ну, и сегодня не такая сильная жара была еще, поэтому не стал брать. Ну, а так, вот, такие вот дела. И таких, на самом деле, мелочей, когда ты понимаешь, что вот действительно государство для людей, что это не просто так, как сказать, что-то красиво говорят и ни хрена не делают, а действительно, даже вот на остановках вот эти вот зонты, да, стоят от жары, от дождя, ну, много чего, много вот вещей. Надо просто пожить, чтобы понять. И, в общем, так. Вражки же это, знаете, совсем другая жизнь, другое отношение. И при этом
Мне кажется, знаете, может быть, они избавятся от своего имперства, но, наверное, это очень сложно. Но это единственный вариант, вот действительно распад полный. Но пока, я думаю, они к этому вообще прям не готовы. Может быть, у них вот эта вот нетерпимость их пройдет. Это, понимаете, такой им путь надо пройти, как немцы. То есть, когда их лидер встал на колени, да, то есть вот когда вот этот вот путь покаяния они пройдут, когда они действительно вот это поймут, ну, представляете, сколько это должно пройти. Опять же, если исторически брать, то смотрите, вот только в 19 веке же, да, вообще русская литература по большому счету появилась. Ну, она, конечно, была не для всех. Это все равно богатые люди, дворяне начали что-то. Вот сейчас, кстати, к дворянам перейдем. Начали писать. Но, понимаете, это же все получилось только из-за Петра. Потому что Петр прорубил окно в Европу, и после этого понадобилось целых 200 лет, чтобы появилась литература, ну, что-то начало развиваться. А до этого это, ну, просто глухой, заброшенный, никому не нужный, угнетаемый край был. И на самом деле при Петре, да и при любом вообще правителе Вражки, народы-то очень плохо жили. Это только окно в Европу-то было только для дворян, на самом деле. Не для остальных же, не для крепостных же. Так что вот я сейчас вот хочу к этой теме ближе перейти, которую я вначале заявил, про то, что у нас тяжелая история, и нам это надо понять, понимаете, через историю самой Рашки к нашей собственной истории и через такие отдельные примеры, понимаете, чтобы мы с вами... Ну, это, понимаете, это, я понимаю, что это надо не в формате, наверное, стрима делать, а такое большое видео. Но пока мне, короче, знаете... Просто видите, чтобы что-то делать, мне надо немножко собраться. А так как у меня какие-то дела постоянно возникают, то я не могу. Ну, и тем более у меня есть более важные дела, поэтому именно это я пока не делаю, но займусь потом, позже. Пока просто в стриме могу проговорить. Вот смотрите, получается, был ли какой-то период истории самой Рашки, когда действительно занимались просвещением вот этого крепостного народа? Да не было такого никогда. И сам этот народ, в принципе, на самом-то деле он очень глухой, дремучий и живет в своих стереотипах по поводу Запада, по поводу наших народов, да. То есть, понимаете, если, смотрите, вот историю Кореи сравнивать, то здесь всегда, ну, совсем другая философия была. То есть главное это было развитие, образование. И на самом деле, видите, вот то, что мы сейчас имеем, такой стремительный взлет Кореи, да, это же все, ну, как бы не за 10 лет, не за 20, не за 50. Это вообще фундамент, на котором сама Корея стоит, на котором она держалась. Понимаете? Без этого фундамента, ну Япония тоже, посмотрите. Ну, тот же Китай, наверное, да, хотя там и такая авторитарная форма правления, но тем не менее. Тем более, смотрите, вот недавно я видел видео, где китайцы-то они в этом плане, они тоже умеют свои права на самом деле отстаивать. Там вот прям так совсем такого нету, да, что там гнобить тебя будут или еще что-то. Как раз показывали, что они где-то какой-то бунт устроили, вражки, в смысле китайцы, которые работают, они заблокировали ментов, просто встали бандой, все. Тем пришлось отпустить, кого они арестовали. Такие вот дела. Да, вот и про этот момент уже я поговорю. Ладно. Понимаете, получается, что вот это вот население, оно всегда было необразованным, забитым и жило в своих стереотипах, предрассудках. И
Ну, сейчас я не буду ничего про них говорить или еще что-то, но одну вещь я могу точно ответить в сравнении с Кореей. Русский народ, он очень нетерпимый на самом деле. Это я вам точно говорю, 100%. Они не русских, ну, не переваривают на самом деле. И на самом деле никогда такого не будет, что они будут как-то... Ну, отдельные люди, конечно, есть, нормально, да, но в массе своей все равно это нетерпимость, они не будут терпеть. Именно поэтому, мне кажется, и политика, вот эта вот русификация, ассимиляция проводится. Понимаете, это как вам сказать-то, она же нетерпимость. Почему? Потому что они просто не признают, что есть другая точка зрения, что ну, что-то другое может быть. Вот должно как бы, вот как вот по-ихнему или никак. Поэтому же война, по сути-то, идет. Потому что они не признают, что украинцы — это отдельный этнос, у них отдельный язык, это отдельное, ну, вообще отдельное государство. Они просто этого не признают. На самом деле, ничего страшного бы не было, если бы, ну, украинцы сами по себе жили бы, развивались, как хотели. Понимаете? Это именно из-за нетерпимости, понимаете? И еще почему такая массовая поддержка войны-то, по сути? Если бы ее не было, вот вы хрен бы их заставили куда-то идти там, на самом деле. Попробуйте их сейчас на гей-парад загнать, да, они же не пойдут. Вот, ну, вот представьте, что чтобы если бы не было такой вот массовой поддержки, они все равно в глубине себя-то внутри они это поддерживают, вот это имперские амбиции. Просто они не хотят сами в это вкладываться. Опять же, почему? Потому что ну, типа какие-то реформы там произошли и так далее. Ладно, смотрите. И вот в этом таком нетерпимом обществе, которое исторически так сложилось из-за крепостного права, из-за их собственной истории и так далее, да, которое стремится все подмять под себя, под их взгляд, как они считают верным, да. Вот почему они тоже нам не дают изучать? Они же вот прямо говорят, зачем вам бурятский язык? Они же так нам говорят. Вот все на русском, да. То есть они считают как? У них нет такого, что мы другие, что у нас другой язык, что у нас другая история, что мы вообще другие. Даже если, допустим, смотрите, ну, условно это была бы федерация, но нормальная, да. Ну, я думаю, многие бы так и жили бы, там старались, да. Но, понимаете, стремление-то к независимости именно из-за того, что понятно, что они все равно не дадут нам никогда быть самими собой. То есть быть бурятами они просто нам не дадут. Они будут нас уничтожать, по сути. Они так как бы давят. И они будут это делать. И делают это. Вот почему, понимаете, у нас единственный выход — это просто для выживания. Они так быстро не изменятся, это, понимаете, это многовековая их история. Вот такого вот нетерпимости, понимаете, это нетерпимый действительно народ. Они не дадут нам спокойной жизни. Они все равно всегда будут стараться нас подавлять, пока мы не обретем независимость и не будем готовы дать отпор. Вот так вот. Ладно. И вот в этом нетерпимом обществе существует и существовала всегда отдельная какая-то прослойка, типа правящий класс, типа дворяне, да. И получается, что в этот исторический момент, в наше время, да, вот это основная правящая класс, это вот как раз-таки силовики, ФСБ и так далее. И, понимаете, на самом деле они же не занимаются там, ну, действительно, госбезопасностью. Ну, то есть в каком смысле они ей занимаются? Понимаете, вот этот правящий класс удерживает именно свое положение. Понимаете, они захватили вот это все, власть, ресурсы, и они не дают другим ничего по этому поводу говорить. Ну, про яблоко тоже можно то же самое сказать, да? То есть вот должна быть единая точка зрения, как, в принципе, русский народ это все и поддерживает. И все, и другого просто нет. Вот одна как бы вот такая прямая линия, прямой, и все, по-другому никак. Только вот как они, и все. А оккупированным народом, который тоже в эту как бы сходит, ну, вот эти вот, которые я говорю, контрэлиты, это же все ментовские кланы, по сути-то. Ну, менты, бизнес и... Ну, в основном, конечно, менты все рулят. Менты, бизнес и какие-то чиновники.
Они, понимаете, наши контрэлиты, это тоже, вот, получается, они принадлежат как бы к общей одной вот этой касте, да, сословию, получается, ну, новое дворянство, как их зовут. И именно поэтому, конечно же, вот вы сейчас должны понять, именно поэтому они и не заинтересованы в распаде. Почему? Потому что тогда при распаде конфигурация полностью изменится, и вот эта вот конструкция, где они рулят ресурсами, занимают какие-то должности, она исчезнет. И, конечно, контрэлиты этого не хотят. Поэтому они играют в это, ну, то есть они сами захватили эту повестку, ну, как будто бы, да, вот мы там якобы там оппозиция, все такое, за независимость. Но в реальности, конечно, нет, такого нету на самом деле. Они то же самое, что ФБК, ну, вот эти наши Тузгары, там, РХТН и все на свете, и Фрибурятия. Это то же самое, что как будто бы там Навальный, ФБК, Яшина и так далее. Только в бурятском варианте. Ну, и этот Даржу Дугаров вместе с ними. Это все то же самое на самом деле. Это просто клон. И любой народ возьмите, там такая же история будет. Что у Саха там или... Это все один в один. Калька-то одна. Почему? Потому что, видите, ну мы же буряты, они, ну это-то отдают себе в этом отчет, что, как бы сказать, у нас больше доверия к своим будет, они, ну, конечно, нам как-то далеко вот это там, это понимаете, это же, это ФБК там или еще что-то, но для бурят это не особо интересно вообще, это потому что это русская повестка-то, по сути, она вообще наши-то интересы, она не представляет. Это они же от русских выступают, по сути, ФБК и так далее. Мы для них, ну, как и само русское общество. Понимаете, мы же для них идем как какой-то придаток, понимаете, который они считают, что еще нас содержит. То есть наши ресурсы все забирают, грабят нас, русифицируют, но при этом они еще почему-то считают, что они наши благодетели. Это, конечно, знаете, это вот такой верх цинизма какого-то, верх, я не знаю, как это правильно объяснить. Ладно. И смотрите, исходя из этого, видите, так как сам БНД, он потомственный, получается, а надо отметить, что вот эта вот каста, так скажем, ментов, она, ну, в Рашке она всегда, как бы сказать, была, да, на особом месте, так скажем. И он к ней принадлежит. И понимаете, на самом деле получается как раз-таки вот сам БНД, он как раз-таки эту репрессивную конструкцию представляет прямо в лучшем свете. Потомственный силовик. И это как раз-таки и есть вот этот вот, как бы сказать, класс, который сейчас держит власть. То есть, понимаете, он сам лично, конечно, и все его родственники, близкие, не заинтересованы в том, чтобы какой-то распад был. Почему? Потому что, ну тогда же его судить будут. Но он же действительно преступник. Он занимался пытками, убийствами в Чечне и так далее. А видите, почему вообще так получается, что вот существует такое вот какое-то дворянство, вот эти вот менты такие беспредельщики, что хотят, то творят, да? Ну, могут убить, могут пытать. Потому что право на насилие есть только у них, мандат, как бы, да, так скажем, который они взяли и никому больше не дают. Потому что сам Сталин-то, он, по сути же, бандит был, грабитель. Ну и до этого, конечно, не лучшее отношение было к людям в Рашке в самой. Ладно. И если эту мысль продолжать, смотрите, эта монополия на насилие может исчезнуть только тогда, когда у народа, да, как класса, появится какая-то альтернатива вооруженная. Понимаете, когда эти менты, у них не будет права на насилие, у них не будет права пытать, убивать людей и так далее. То есть, когда им будет отпор. Ну, примерно как в США, да, такая система. Хотя, конечно, там на самом деле тоже жестко бывает. Менты там тоже так не особо церемонятся.
сразу, если что-то. Но тем не менее, понимаете, а, нам надо добиться, по сути, да. Вот смотрите, я почему хочу эту мысль до конца довести. Почему это намного сложнее вся история с независимостью. На самом деле технически это быстро можно все это сделать, провернуть. Но понимаете, сами вот эти контрэлиты, сами вот эти представители этого дворянства, они же не хотят ничего лишиться, понимаете? Они не хотят никакой иллюстрации. Вы что думаете, вот эти контрэлиты, которые у нас сидят, они же, в первую очередь, они преступники. Они же понимают, что они ради вот этих всех вещей, как БНД, там, людей пытали, убивали, они приходили на крови к власти. Они подписали как бы договор с дьяволом, да, с русским режимом. Это все, они не хотят, это, понимаете, это БНД, дурачок, да, там все. Ну, я не знаю, зачем он все это растрепал. Это, ну, я не знаю. Вроде, как бы сказать, такой подготовленный человек, да, там учился, все такое. Но, как бы сказать, ну, подвел он, конечно, своих, по сути. Они, конечно, знаете, прут все равно за него дальше. Ну, это у них, понимаете, вот в чем еще? Они, весь другой народ, они сами-то, понимаете, живут в жесткой иерархии. То есть у них как бы это семейное такое, да, то есть вот жесткая иерархия подчинения, то есть они все представители вот этого своего клана, они жестко сконцентрированы, у них жесткие горизонтальные связи, вертикальные и горизонтальные, да, не, вертикальные, вернее. У них жесткая там консолидация, мощная. Они своих как бы не бросают, действительно, они вот так за них прут, вот сейчас как за БНД все прут, и за Хамутайда. Ну, Хамутай тоже, по сути, все уже сказал, да. Но другим людям они не дают такой возможности объединяться. Почему? Они понимают прекрасно, что если люди объединятся, то им-то хана придет, их все равно меньше, их мало же. Их сила это действительно в том, что, как бы сказать, у них, во-первых, есть право на монополию на насилие, у них оружие есть, и они, как бы сказать, жесткое подавление одной, как бы, доминирующей этого, как сказать, прослойки над всеми остальными. Ни хрена какой-то сбой сейчас был. Прямо у меня сразу 300 человек из эфира вышло. И вот это вот вы должны хорошо понимать. Через историю Рашки, через то, какие она сети создала, то, как все это проникало, и как оно проникло, и как оно сейчас в этом виде существует, понимаете, они всеми силами контрэлиты не будут давать возможности для независимости всех наших республик. Они все будут сливать так же, как и Хамутаев сливал. И, понимаете, может быть, с другой стороны, это специальный был слив, да, и они, наоборот, рады, что я про БНД это все выкладываю. Почему? Чтобы, ну, как бы люди понимали, что у системы есть отморозки, у которых есть, как бы сказать, которые готовы будут убивать, которые готовы будут идти до последнего. Потому что им, как бы сказать, ну, они потеряют все. Иначе, если они потеряют власть, они потеряют все. Вот так вот. То есть, понимаете, это еще надо понимать, что вот это дворянство, они же не работают, они не зарабатывают руками, они не создают ничего. Они просто, как это, цепные псы, просто сидят и держат то, что как бы захватили. И все. Вот это надо тоже понимать. Это не те люди, которые вот ходят куда-то работу, что-то делают, да, строители, инженеры, учителя, врачи. Это не те люди, которые что-то полезное делают. И не те люди, которые на самом деле какой-то там правопорядок. Их главная цель держать власть, держать
чтобы ресурсы и финансовые потоки через них шли, чтобы они богатели на этом. Вот основная задача, на самом деле, их. Это не так, что, знаете, как сказать, выбрали другого президента, пришел другой, и все поменялось, да, там. Нет, конечно. Сама вот эта прослойка-то никуда не денется, она никуда не девалась. Она, понимаете, как существовала с древних времен, ну, как с оккупацией Бурятии, получается, да. В той или иной мере она до сих пор продолжается. Ну, ладно, с тех, там, 300-400 лет назад хрен с ним, но как минимум, ну, не 400, конечно, как минимум вот эти вот 100 лет после совка, да, те люди, которые верой и правдой служили Рашке, они им до сих пор на них и опираются, на их внуков. Ну, тот же Хомутай возьмите. Они, понимаете, между собой очень четко связаны, взаимодействуют, и никому другому... Почему они не дают другой альтернативы никакой? Это же, понимаете, это надо сперва разобраться во всем. Никому не дают объединяться. И почему для них это страшно, когда я говорю, вот объединяйтесь между собой, горизонтальные связи. Для них это самое страшное, потому что пока народ разобщен, пока люди не едины, для них это... Понимаете, вот кто-нибудь один бунтанет, да, там что-нибудь начнет говорить, они же при этом сразу закроют. А если ты вышел, 1000 человек, да, вот так вот, бац, все вышли, и все в едином порыве, да, ты попробуй их поломать, не получится у тебя. Ну, начнешь ты ломать, еще 10 000 выйдут, и все как бы, да. Но надо понимать, что в Рашке это общество испокон времен, покон веков, оно задавлено всякими этими еще, как их там, кто при Грозном-то были, опричнина всякое такое. Но по сути это все и опричнина, и есть же эти все ФСБшники, НКВД. Оно с тех времен никуда и не девалось, просто, как бы сказать, перекрашивалось и так далее. То есть основная их задача-то на самом деле не в том, чтобы ловить там преступников, еще что-то. Но это как бы побочная такая, да, херня, которая им приходится. И то они там сами этих бандитов крышуют, по сути-то. А самое главное удерживать именно власть, чтобы никто другой туда не пролез, и чтобы их не это... Понимаете, им же классно в чем? Потому что они, по сути, не подсудные. Они только между своими. У них, понимаете, такое вот мышление, сословное мышление у них. Почему они никогда вот таким, как я, допустим, да, не будут говорить, не будут общаться, там, ну, не то чтобы помогать даже. Я понимаете, вот сейчас я прекрасно понимаю, почему контрэлиты изначально начали меня давить, душить, начали использовать, кидать. То есть, понимаете, для них это вообще прямо не здраво, когда кто-то, как бы сказать, на их территорию типа залазит и что-то начинает говорить. Им быстрее надо слить такого человека. Понимаете, уже потому что монополия теряется. Поэтому, видите, не надо думать, что это вообще миф большой, то, что вот типа надо там всем объединиться, там против там якобы общего врага выступить. Понимаете, они с ним, для нас, который враг, они с ним на одной стороне играют, понимаете? Вот в чем дело-то, они просто притворяются, что они якобы там против или еще что-то такое. Конечно, нет, они же все потеряют иначе. Они вообще не заинтересованы, чтобы никогда Рашка не развалилась. Вот такие вот дела. Вот вы должны это понять, понимаете? Это, ну, вот, сословная херня, короче. Такие вот дела. И понимаете, смотрите, я когда вот эти ролики выложил, понимаете, я понимаю, что, наверное, на общее обозрение, наверное, туда как бы не вышло, в Бурятию всю. Но, тем не менее, смотрите, вот эти высказывания Хомутаева, да, про то, что он там, ну, занимался именно расколом бурятского народа, и вот эти признания, показания БНД, они совсем другую реакцию должны были вызвать. То есть люди, конечно, однозначно должны были. Ну, это же преступление, он преступник, что то, что второй. Но, понимаете, наши люди забитый менталитет, к сожалению. И они привыкли к такой форме, да, как бы сказать, правления, что вот есть, типа, есть вот такие беспредельщики, менты всякие, им позволено, да, все это делать. Понимаете,
в нормальной демократической стране, но я понимаю, сейчас Бурятия это не демократическая, конечно, это забитая, угнетенная, оккупированная территория. Люди бы однозначно сделали бы вывод, что да, это преступник, да, его надо судить. Но понимаете, кто-то даже там пытается, я понимаю, это его родственники, там, знакомые, те же силовики, пытаются его защищать. Но понимаете, смотрите, это неприемлемо. Это вот человек конкретно совершал преступление, уголовно наказуемое. Это уголовка, на самом деле. И второй, ну ладно, как сказать, ну, агент по заданию Хомутаев, да, ладно, он там, я не знаю, конечно, его всю биографию, может, он тоже там, да, кого-то пытал, там, не знаю, может, он там мусором работал, кто знает. Но у того, ладно, не уголовка, но, ну, просто он был а-ля Навальный, да, а-ля Илья Яшин там, или там Карамурза какой-нибудь, что-нибудь такое, да, в том же духе. Ну, то есть просто играл вот в оппозицию якобы, вот он там такой оппозиционер, да, на самом деле. Знаете еще в чем? Это же такое, знаете, вот лицемерие вообще, да, то, что он бабки брал, да, сверху, от ФСБ того же, да, от правительства. Ну, по сути, от ФСБ. Все равно ФСБ всем рулит, на самом-то деле. Все же понимают сейчас. И нахваливал там, да, вот эти вот там великие люди, хоре-бурят. А на самом деле, знаете, вот в душе своей вот это говно носил, да, типа там. Я еще, знаете, вообще не понимаю, я вот реально не понимаю разницы вообще, да, вот мы же все буряты все равно. Как какие-то дебилы есть, которые все это сидят, делением занимаются или еще что-то. Это, понимаете, это вот, ну, какие-то конченые, на мой взгляд, все равно люди. Это вообще бред какой-то, понимаете? Сидеть этой херней страдать сейчас, в 21 веке. Там сколько сейчас бурятов разъехалось по всему миру. Кто в США, там, кто в Европе, кто в Корее, кто где, да. И сидеть, заниматься какой-то херней, это такой бред вообще. Я вообще это не понимаю. У меня никогда такого не было. И ко мне, слава богу, да, тоже такого сильно никогда не было. Понимаете, сильно с этим троеболизмом в жизни никогда не сталкивался, по сути-то. Но когда я слышу от вот этого хомутайчика, да, такие вещи, ну, это, конечно, ну, это задание ФСБ, конечно. По-другому не может быть просто, понимаете? Человек, который позиционирует себя и которого выдавали нам, да. Понимаете, мы же не знали про него никакую информацию. Ну, был какой-то тип в 90-е, да, что-то там, что-то делал якобы, да. Но сейчас-то мы о нем информацию всю узнаем, кто он такой, по сути, да, оказывается. Сотрудник этого комнаца, да, ФСБшной конторы, который бабки получал там, который работал на нее. Ну, по сути, ФСБ это вот. У него печать на лбу стоит. ФСБ, да. То же самое этот БНД. Как это бывший мусор, бывший в СИЗО работал этот, как его, ФСИН, вдруг стал оппозиционером. Да такого быть не может, понимаете? Я сейчас бывшим ментам вообще не верю просто. Мне кажется, они какую-то там перековку какую-то проходят, и их вообще, наверное, уже невозможно изменить. Какие-то, я не знаю, что там с ними происходит. Либо просто, знаете, у меня есть вариант. Они знают эту систему изнутри. Они знают, на что эта система способна, так как сами участвовали в несудебных расправах, возможно, в убийствах, ну, в пытках как минимум, да, избиениях, побоях. Не знают, что это за система, что там, как бывает. Ну, и поэтому боятся просто против нее идти. Тем более понимают, что так как они бывшие сотрудники системы, с них еще жестче будет спрос. Такие вот дела. Поэтому в основном, ну, они же в основном заметили, все время запугиванием занимаются бывшие менты. Говорят, не суйся, не этого. Поэтому, видите, вот эта вот независимость, она на самом деле куда глубже, куда сложнее. Она, понимаете, вот это вот ростки этого, да, они глубоко впились в бурятское общество. Понимаете, это надо будет не только формально, как бы, да, отвязаться от Рашки, да, но и внутри себя, Бурятии, вот это переосмысление произойти и вот этих людей отстранить. То есть, чтобы у нас не было сословного общества. Понимаете, Рашка — это сословное государство, не до государства. Бурятия не должна быть сословным. То есть, иначе ничего не будет. Понимаете? Вот
как сейчас разворовывают все полностью, да, и Байкал, и все, то же самое будет еще хуже, наверное. Ну, хуже не будет, но все равно. Понимаете, надеяться на то, что вот эти люди, которые, по сути, преступниками являются, да, у которых такая философия, что их никто не будет контролировать, и они что думаете? Понимаете, вот любого чиновника, еще кого-то возьмите, у которого есть доступ к ресурсам, его что останавливает? То, что если он будет воровать, его посадят в тюрьму. А если в сословном образовании, да, вот как в Рашке, у тебя нету, вот над ФСБ никто не стоит. Они могут делать все, что угодно. Вот они скоро весь лес наш вообще продадут, да, в Китай. Им пофигу, им никто ничего не скажет, понимаете? Китай, что ли, будет что-то говорить? Да им вообще насрать. Китаю что? Они свой лес же не продают, они получают его по дешману. Вообще реально по дешману там. И продают его дальше в ту же Корею, в Европу и так далее. А им кто что может сказать, ФСБ? Иди попробуй, скажи, тебе сразу в асфальт закатают. Ты можешь, конечно, что-то там повякать, там, выходить там с этим, да, там, нет войны или еще что-нибудь, да, там, не вырубайте лес, но тебе просто подойдут, минимум тебя в жопу пнут и скажут, все, мальчик, не болей, иди домой, пока цел. Вот и все. Такие вот дела. А что, народ может что-то сказать, что ли? Это вот народ, потому что они не единые, потому что они не могут собраться. Это специально все сделано. Их просто отдельных представителей в бараний рог просто свернут и все. И палку в жопу запихают, и все, и скажут, все, иди, свободен. Как это, есть же прикол с этим. Как его? Стоянов с этим, как его? Я второго забыл. Олейников. Типа он там этот Стоянов, да, ну, этого изображал, как его там, Жириновского. Ну, типа, митинг какой-то, что-то там он говорит, там, такие, все граждане России будут свободны. И к нему потом подходит этот Олейников, говорит, а что, действительно, ну, как бы сказать, все граждане России будут свободны? Он говорит, гражданин России, да, свободен. Такая вот история, короче. Мне вообще нравится этот прикол. Вот так что, такие дела. Поэтому, понимаете, вот когда нету структура, над ней нету контроля, она бесконтрольная, и она может делать все, что угодно. Несудебные расправы, распродажа полностью всех ресурсов наших, уничтожение народа, полная русификация бурят, уничтожение нашей истории. Они просто могут делать все, что угодно, понимаете? И вот эти вот манкурты, ну, понимаете, они тоже замазаны в крови, на крови и на больших финансовых ресурсах. И их еще, понимаете, там воспитание такое, что вот ты должен просто слушать и все. То есть, понимаете, там нет такого, что... Они, понимаете, они же не умеют на самом деле. Я вот ну, сколько вот, как бы сказать, в таком конфликте типа нахожусь с контрэлитами, у них нет такого, знаете, чтобы в какой-то диалог вступать, что-то еще. Эта система так не умеет. Я еще поначалу удивлялся, думал, ну как, я думаю, ну это... Ну, они же вроде, думал, все на Западе живут, да, вот эти все, там, Марина Ханхалаева, еще кто-то. Почему они, думают, так себя ведут так жестко, как менты? Так потому что у них менталитет такой. Они хоть и живут на Западе, да, но воспитаны-то они в Рашке, они полностью подчиняются своей семье, клану, и они разделяют полностью их взгляды. У них нет такого, что вот типа они живут в Америке и типа они как демократический Сталин. Такого нету. Ну, для себя они, конечно, пользуются благами демократии, но для нас, для граждан Бурятии, они такого не рассматривают вообще. То есть они там себя позиционируют как, ну, вот, как бы сказать, типа белая кость какая-то, да, вот новое дворянство как раз-таки, что они там должны править и все. И могут делать все, что угодно, и никто им ничего не должен говорить. Понимаете, они хотят быть не подконтрольными, чтобы убивать, грабить, делать все, что хочешь, понимаете. То есть у них вот такой взгляд, понимаете. Их с детства вот так вот воспитывают, что вот вы такие и все. И все остальные вообще никто для вас. Вот вы такие и все. Потому что вы такие и все.
Ну, а там они, да, играют просто роль, как две сестры, да. Такие вот дела. Вот вам кратко такой вот расклад, да, по контрэлитам и как вообще по всей этой истории. Да, конечно, надо такое глубокое аналитическое видео делать, но я это в формате пока стримов делаю. Так, какие еще блин, такое резонансное дело было с посадкой вот этой девушки, да, я же ее хорошо, ну, нет, что, вру-то тоже, да, хорошо знаю. Я знаю ее, Василиса Степанова, конечно, не хорошо знаю. Я с ней как-то так дистанционно, один раз лично виделся в суде. Короче, помните, я вам рассказывал, я еще, кстати, не удивлюсь, если к ее посадке причастен Бурлов, Артем Бурлов. Смотрите, я вам рассказывал уже, да, что я судился с Бурловым. То есть Бурлов на меня в суд подал. Короче, очень кратко все расскажу. Мы снимали в формате вот это вот его проекта, его и мэрии, ну или, возможно, это просто мэрия, его позвали как исполнителя. Проект был «Улан-Удэ, я люблю тебя», где я попал под репрессии, да, то есть, ну, мой фильм не взяли. И потом он черновую версию еще это сказал, что типа ты типа ничего не сделал, и все, и тот аванс, который я с трудом выбил, да, он, по-моему, никому больше другому не заплатил, другим. 50 тысяч хотел через суд вернуть. Ну, конечно, он проиграл этот суд. Но параллельно с ним судилась газета «Номер1». И, понимаете, как раз-таки информацию о нем, о всех его преступлениях собирала как раз-таки вот эта Василиса Степанова, понимаете? То есть он же многих людей кинул. Ну, в прямом смысле кинул, обманул. Ну, он, пользуясь своими связями, вот как раз-таки он тоже, получается. Это как бы все, понимаете, это весь один круг. Что Бурлов, что Баянде, что там Марина Хамхалаева, что там... Это все одни и те же, один круг. Даже включая вот этих всех, как там Вика Молодая и так далее. Это вся одна прослойка, получается. Бурлов, пользуясь своими связями, многих людей кидал, и он понимает, что, ну, так как он связан с вот этим своим кланом, с ФСБ, значит, ему ничего не будет. Но понимаете, на любую, как бы сказать, задницу, ну ладно, да, там дальше не буду говорить, на любого Бурлова найдется всегда Василиса Степанова, да. Ну, если кого-то смущает ее русское имя, фамилия, ну, возможно, она иркутская бурятка просто, или муж у нее был русский, не знаю, короче. Но на вид она чисто бурятка. В общем, она бурятка. Причем очень такая жесткая женщина, на самом деле. Короче, она собрала весь материал, весь этот компромат, да, на Бурлова, и в целых 2 статьях в газете опубликовала все это. Ну, просто молодец. И, получается, Бурлов тоже на них в суд подал, на Номер1. И вся ирония в том, что суд проходил в одно и то же время, получается, и даже в одном и том же суде, и одна и та же судья была. Это уже был районный суд, этот Октябрьский суд. Вот есть же где Саяны, да, вот там внизу есть же этот суд какой-то. Вот я туда постоянно ездил. Много нервов, конечно, это съело тоже, да, пришлось там собирать свидетелей. Ну, что-то какая-то, знаете, какая-то комедия была, блин. Ну, тогда не смешно, конечно, было. Но он проиграл, и Номер1 проиграл, да, вот этой Василисе Степановой, и мне проиграл. И мы вот как раз в суде с ней встретились. То есть мы до этого, она мне тоже, получается, интервью брала, ну, то есть как он меня-то обманул, получается, да. И про меня, по-моему, тоже она статью там написала. Но там можете все найти вот это вот материалы, они все есть про Бурлова в Номер1. Просто забейте в интернете, все это вылезет. Ну, то есть она большую работу проделала. И понимаете, это вот женщина на самом деле очень жесткая. Ну, мы с ней, получается, до вот этого суда по телефону просто созванивались. То есть она мне написала, или я ей написала, я уже не помню, как все это. Скорее всего, она мне написала. Ну, то есть вот то, что про Бурлова там собирает статью, все такое. Все его похождения, то, что он там... Он и казахов же кинул, то есть
Вот этот фильм «Решала», ой, не «Решала», а этот «Рекетир 2», по-моему, что-то он их как-то обманул. Короче, он казахов обманул, Баира этого... э, блин, я фамилию забыл. Дышенова, Баира Дышенова обманул. Э, Короче, он там, знаете, вот, по-моему, в Улан-Удэ нету человека, которого Бурлов бы не кинул, не обманул бы. Он до хрена кого обманул. Даже одну журналистку обманул. И ее подругу, по-моему, ну, бабки взял и не отдал, короче. Ну, такой он чисто, знаете, я говорю, он такой вообще мерзкий человек, если честно. Вот с ним тяжело вообще. При этом, знаете, это какой-то странный вообще микс такого человека, который внутри себя осознает 15-летним ауешником. Он ходит же с этими, с болтухами, ну, знаете, да, вот эти болтухи, долбит ганджабас и разговаривает в соответствующем сленге, да, ну, такой ауе весь такой, уй, там, хай-вай, но притворяется каким-то общественным деятелем. И самое вот странное, я не знаю, как это, все это, понимаете, если ты типа блатной ауе, но ты не должен же связываться с органами этими правоохранительными. Но при этом он еще ходит и все время стучит на всех. То в суд подает, еще что-то там, заявы всякие пишет. Короче, это вообще... Но я потом понял, что, понимаете, это, понимаете, смотрите, вот эти всякие понятия, да, там, они, которые придумали, да, там, не дави на красную педаль, еще что-то, это только для нас понятия-то на самом деле. У них там, вот этого правящего класса вообще понятий нет никаких. То есть они вот, когда надо, они там, так как они сами менты, они, конечно, как сказать, и заяву напишут или еще что-то. То есть, понимаете, понятия есть на самом деле только для быдла. Ну, вражки, по крайней мере. То есть, понимаете, там закон не един для всех. Закон есть вот только для народа, да, как говорится. А для всех остальных, то есть для них закона нет, для вот этого, как бы сказать, прослойки правящей. Они что хотят, то и творят. Поэтому они, понимаете, вот так вот у них странно как-то уживается. То есть, ну и даже БНД, посмотрите, он же тоже такой весь какой-то, такой типа полублатной какой-то, хотя сам мент. И разговаривают там, ауе, что-то еще, что-то. Ну, это вообще такой странный микс, понимаете? То есть, ну, если так разобраться вообще, да, вот по понятиям, ты же не должен с ними контактировать с ментами, если ты блатной. Но вот они как-то допускают это. И вообще даже в этом ничего не видят такого. Короче, это было... И вот мы с этой Василисой встретились впервые Это единственная наша встреча, получается, вживую была в суде. Как раз, получается, суд был сперва у номер 1 с Бурловым, а потом у меня с ней. И короче, эта судья, видимо, отругала, что ли, Бурлова. Но вышел он какой-то красный весь, и, ну, видно было, что его там на место поставили. Потом еще со мной начался процесс. И мы вот этот промежуток, получается, между судами, пока она ходила куда-то там, ну, у них был адвокат у номер 1, я-то сам себя представлял. Короче, мы с ней немножко пообщались. Ну, и вот в процессе общения, получается, я понял вообще, что это за человек. То есть она, понимаете, на самом деле очень жесткая. И я сейчас напомню, ее на 12 лет закрыли. Ну, то есть она там, я так понял, антивоенную позицию занимала, еще что-то. Ну, она, понимаете, сам по себе, вот это вот такая жесткая бурятка. Вот наши, вот есть Хату Хамгадут, да, Басхадут, вернее. Молодец она вообще, конечно. Вот есть, в хорошем смысле, есть яйца у нее, вот этой вот Василисы. Понимаете, осталась там, в Бурятии, осталась журналистом, осталась говорить правду, несмотря ни на что, и вот закрыли ее на 12 лет, представляете, с 25-го года она уже в СИЗО находится. И надо, конечно, ей как-то помочь, там, не знаю, письма писать, еще что-то, как-то греть ее, не знаю. Ну, тоже использую, да, сленг этот, ну, что поделаешь. Короче, надо как-то этой женщине помочь. Что-то я не знаю, как, правда, понимаете. Я сам
как сказать, осужденный с приговором, без гражданства. Этот паспорт гребаный даже продлить теперь не смогу вообще. Но зато на воле, да, вот сижу, стримы веду в другой стране. Но видите, Мане, Басхадут, такие бурятки есть жесткие, конечно. Вот это Василиса, вот действительно. Вот кто, вот такие, как она-то, должны, конечно, представлять бурятский народ в будущем. Ну, я, конечно, надеюсь на то, что она весь срок не отсидит. Рашка быстрее развалится, и ее в первую очередь должны отпустить оттуда. Такие вот дела. Ну, я не удивлюсь, что, наверное, какой-нибудь донос написал именно Бурлов, потому что она сильно, конечно, ему под шкуру залезла. Ну, опубликовала это все в своей газете. Такие вот дела. Молодец, конечно, она вообще. И вот в это время я с ней немножко пообщался. Ну, в телефонных звонках и при личном знакомстве пообщался. Так немножко знаю. Ну, молодец она. Жесткая, конечно. Видите, таких боятся. Власть таких боится. Такие вот дела. Ну, сейчас сидит. Наверное, ей тяжело, конечно, там. Я не знаю, как ей помочь, но надо что-то сделать, надо. Понимаете, человек сидит за правду на самом деле. То, что она бурятский народ защищала, отстаивала. И поперла против одного из представителей вот этих контрэлит, против Бурлова. Бурлов-то тоже на самом деле вообще непростой человек, конечно. Его бы давно снесли бы его, закрыли бы его. Но он просто, понимаете, под крышей конкретной ходит, поэтому никто и не трогает. Поэтому он может творить беспредел. Вот это яркий пример, что БНД, что Бурлов, что этот. Понимаете, они выросли в таких семьях и с такой установкой, что типа вот нам все можно делать, хама вы, и вы ничего нам не сделаете. Вот так вот, понимаете? И наше общество, оно вообще незрелое. Оно, то есть, думает, что типа, ну, то есть, оно никакой реакции даже там, как сказать, ничего не могут даже, да. Ну, может быть, конечно, и хотят что-то сказать, но, к сожалению, пока такой... Понимаете, в Корее, если бы вот такое вот видео попало бы, да, ну, сожрали бы с говном, да. Вот тут бедный тренер, который футбольную эту проиграли, короче, футбол они в мире. И его, короче, полиция охраняла, понимаете, прилетел в страну, он сейчас уже скрылся даже, понимаете, его чуть в тюрьму не посадили, этого чувака. Сейчас тут такой скандал идет с этой футбольной этой канителью, там проверки идут, все такое, да. Весь этот футбол на уши подкинули, короче, всю эту футбольную организацию, федерацию. И этот тренер вынужден из страны был вылететь. Понимаете, а у нас хамаугы. Понимаете, если бы у нас общество другое было бы, этого и Бурлова бы давно подкинули. Ну, конечно, такой ситуации не было бы. Но вообще вот что-то вскрылось бы такое, да, там про БНД, его сразу бы подкинули. И про этого Хомутайчика тоже. Понимаете? Потому что он, видите, на раскол работает, именно в интересах оккупантов работает он. Да, не все в интересах оккупантов работают, на самом деле. Такие вот дела. И понимаете, видите, вот эти Вика Молодаева, как ее, это, Мария, как ее там, Марина Хамхалаева, Мария, как ее там, в очках-то эта женщина, недавно тоже осудили. Ну, я думаю, конечно, это легендирование просто происходит. Вьюшкова. Они же с ним фотоются, ходят. Понимаете, в демократическом обществе это неприемлемо. Фотоются с человеком, который, ну, просто убийца вообще, да. Он же, есть видео, где он там, правда, у меня нету, по-моему, где-то я видел, что он там признается, что в Чечне людей убивал. В пытках участвовал. Понимаете, в нормальном демократическом обществе это неприемлемо. Я говорю, в Корее бы такое было бы, да. Ну, допустим, вот, якобы представительницы там, ну, не знаю, оппозиции фотоются с каким-то убийцей, их бы, знаете, им жопа была бы. Ну, не буквально, да, что их там изобьют, но такой хейт был бы. Они бы из Кореи бы улетели, и все. И они бы отказались бы от корейского гражданства даже, я думаю. А у нас хамаугы, понимаете, они должны публично просто выступить, на самом деле. Ну, когда-нибудь они, наверное, это сделают. И сказать, ну, понимаете, в чем дело-то?
Они же все связаны между собой родством и вот этой вот иерархией. Поэтому они все, они ничего и не говорят, потому что вот у них такая установка. Типа вот мы там контрэлиты, мы там должны править Бурятией, все, мы должны сидеть. И этот наш человек, понимаете, вот у них такая тема. Вот он, хоть бы что он делал, хоть кого убивает им, да, ну типа наш человек, все, мы за него там прем. Такая вот история. То есть, понимаете, я так к чему веду, что закон должен быть для всех един, хоть президент, хоть бомж, ты все равно нарушил закон, все, иди в тюрьму. Или, не знаю, там, ну, если это не такая суровая статья, то, ну, как минимум тебя должны осудить, там, не знаю. Ну, имеется в виду какая-то административка. Ну, хоть что-то, короче, какое-то осуждение должно быть. И тем более люди, которые там с ним фотались, должны сказать: ой, блин, мы не знали, что он, оказывается, такой черт там по жизни, все такое, и преступник, все такое, да. То есть, понимаете, вот это вот, этого не может быть просто, если они себя позиционируют как демократические женщины и так далее. Вот эти Вика Молодаева, Мария Вьюшкова, Марина Ханхалаева. И тем более они же должны еще оценку, понимаете. Вот Тузгар же строился вокруг. Почему вокруг Марины он не строился изначально? Потому что она же вообще никто, по сути. Понимаете, легитимности-то у нее нету. Что она придет и скажет: вот я домохозяйка, да, там, и хочу заниматься политикой. У нее веса нету, она никто, ее никто не знает, кто такая вообще, да, ну, кроме фамилии, да, то, что вот клану принадлежит. Для этого хомутайчик-то и нужен был, чтобы сказать: а вот у нас есть вот этот диссидент, он там 100 лет занимался борьбой и все такое. А сам диссидент этот обосрался, понимаете, он занимается расколом бурятского народа. Какой он диссидент, ему любой подойдет, скажет: ты что, какой ты диссидент-то, все, и ты занимаешься расколом, вот ты здесь говоришь, да, там, народ стравливаешь. У него есть статья еще, там, Сайдукова он давал, опять же, родственница их, да, получается, Сайдукова это. Видите, они все друг друга тянут, понимаете? Что он там, вот, тройболизм, нельзя заниматься тройболизмом, сам занимается, понимаете? Понимаете, это вот почему у них такое исходит? Потому что они все, вот, как бы сказать, в одной лодке сидят, и они понимают, вот, они все друг друга должны держаться. Как бы человек ни обосрался, они все друг за друга должны держаться. А такого не должно быть, понимаете? Вот закон должен быть, понятия должны быть. Понимаете, невозможно жить в обществе, в котором нет понятий. Потому что, ну, смотрите, я просто не согласен с тем, что ты живешь в обществе, где есть, как бы сказать, те люди, которые недостойно, ну, себя называют и считают себя какой-то там элитой, да? Да кто они такие-то вообще? Просто то, что они в свое время работали на русский режим, из-за этого они там элита, что ли? А все остальные лохи, их, значит, можно вот пинать там или еще что-то. Так не канает просто. Не должно быть так. Я с этим не согласен. И многие люди с этим не согласны. И все не будут согласны, на самом деле. Как так-то? С чего это будет такое разделение-то? Почему вдруг какой-то там Бурлов, этот хомутайчик, этот БНД могут творить беспредел, и это все должно проканывать, да, прокатывать? Почему? Кто они такие-то вообще? То, что они контрэлиты, что ли? То, что их предки там работали на НКВД, и все, теперь им все можно, что ли? Да ну нафиг, такого не будет. Не может быть такого. То, что они хотят просто через кулак решать, но, понимаете, на любой кулак, другой кулак тоже может найтись, да. Они могут, конечно, меня там сломать или еще что-то, но, понимаете, другие же люди будут, как сказать, на любой кулак все равно какая-то другая сила найдется рано или поздно, понимаете? То, что я просто про это говорю, конечно, у них злость, да, из-за того, что вот это я все говорю, рассказываю и так далее. Но, понимаете, я просто про суть говорю, про понятие, про закон вообще. Должен же быть какой-то... Как так? Ну, почему они так себе позволяют, так себе вести? Просто так не должно быть. Согласитесь? Как так-то? Что это такое-то? То есть этот Бурлов может ходить, людей там на бабки ставить, кидать всех, обманывать, да, и все ему как бы с рук сходит, да, еще даже в суд подает. Ходит, да, в том, что вот так вот можно делать. Ходит на всех, стучит, хотя справ еще ходит, стучит, да. То есть, понимаете, это такая же история, как в БНД. Он людей кидал, обманывал. Вот эта Василиса Шишкина, наша бурятка смелая, просто посмотрела, она, ну, как сказать, она просто честная, смелая девушка, да. Посмотрела, сказала: так не будет, так не канает, потому что, ну, так не должно быть просто, да. Кто он такой вообще? Черт какой-то. Почему он себе позволяет беспредел? Прикрывается крышей какой-то, да? Я все расскажу обществу. Вот она вот это вот делала, да, всегда так делала, так жила с таким понятием, понимаете?
И хомутайчик тоже, да, вот он себе говорит, я такой, сякой, да, там вот борец и так далее. Что ты за борец, если ты там занимаешься трибализмом, если ты на контору работал, на ФСБ работал, да? Что ты обманываешь людей-то вообще? И этот БНД тоже, да, ну, сидит, он, во-первых, что он несет в эфирах своих, там, говорит, вот, не было, типа, никакой оккупации, там, русские все дали и так далее, да. И еще плюс такой биографии людей там мучил, пытал, плюс сам еще в этом сознается все. И еще, как сказать, и ходит на свободе, да, еще на что-то там претендует. И эти тоже ходят, да, эти женщины, да, Вика Молодаева и так далее, и делают вид, что нормально, хамауи, да, -то. Вы что, вообще там все перепутали, что ли? Как так-то? Почему? Это вообще, это это ни в какие понятия вообще не вкладывается, ни в блатные понятия, ну, видимо, только вот мусорские какие-то в понятия, что ли, как вражки их интерпретируют. Не в бурятские точно, не в общечеловеческие, не в бурятские понятия. Это просто беспредел, по сути, да. Так не может быть. Ни хрена себе убийца ходит, да, и спокойно, и что, и никакого даже суждения нет. Еще фотоются эти бабы с ним ходят. Как так-то вообще? Что это такое-то вообще? Это вообще нормально, нет? Понимаете, вот за вот такие вот дела, то, что Василиса рассказывала, вот ее и посадили на 12 лет за это. Я не удивлюсь, если там ходил этот, стуканул, наверное, донос написал этот Буров. По-любому так и было. Потому что, конечно, он, знаете, такой злобный, вообще желчный чувак ходит, говно это носит, ходит на всех, заявы пишет. Еще себя блатным позиционирует. Вообще этого понять не могу. Какой ты блатной ходишь там, сам же на красную педаль сразу давит, да, ходит. Какой ты в жопу блатной-то ходит с этими болтухами. Ну это просто, понимаете, это клоун какой-то ходячий на самом деле. Понимаете, это вот, ну, должен же быть какой-то вообще, хотя бы какие-то понятия-то, хотя бы бурятские понятия, общечеловеческие, ну, вообще что-то, что такое-то, как так-то? Вот так вот жить, что вот все лохи, да, и этим все позволено, а всем остальным нет? Ну, так не может быть, согласитесь? Как так-то? С чего? Понимаете, это надо до всех донести, надо всем пояснить, потому что есть же тоже хату-буряду, такие, они вообще не спустят такого. Они это все поймут. Я знаю таких, это, понимаете, это я говорю, я вообще мягкий человек, просто говорю, поясняю, как оно есть, да, объясняю. А есть вообще жесткие буряты, они не будут, знаете, вот так вот, они придут и спросят просто, и они будут спрашивать, конкретно будут, физикой, ну, как сказать, здоровье будут забирать за это, да, ну, за беспредел, ну, что вот так вот. Это я просто, как сказать, человек демократических взглядов, ценностей, и считаю, что все по закону должно быть, по понятиям, ну, хотя бы общество должно осудить, вот так вот, как-то так. Но есть разные люди, и они, ну, могут прийти, пояснить, и все, и начать спрашивать, короче, вот как-то так. Такие вот дела. Сейчас почитаю. Закон работает только на низший класс. Ну да. Немецкая система состоит из маленьких ячеек, которые между собой хорошо сложены. Ну, во Франции тоже такая же история, я слышу. Каждая маленькая частная организация в сфере социального обслуживания уже хорошо. Есть уверенность, что уже очень скоро будут освобождены все заключенные несправедливо. Ну, не знаю даже, честно говоря. Пока что-то там не пахнет никакими переменами. В Германии мы знаем, куда идут налоги, социальные службы, Красный Крест, капитан для инвалидов, организации ИТУК и КОКОБ. Ну, в Германии я не жил. Видите, я здесь, как сказать-то, в Корее же я в другом вообще. Сильно за этого не в курсе ничего. Чтобы остановить войну, надо предоставить нормальную социальную поддержку, чтобы человеку не интересно было куда-то лезть.
Ну, я вот это в самом начале стрима про это говорил, про то, что само русское общество должно пережить какую-то катастрофу, чтобы... Ну, понимаете, там вообще вот таких фильмов, как «Холодное лето», 53-й, просто вот каждый первый фильм, наверное, должен сниматься на вот эту тематику, рассказывать. И про не только вот этих сталинское, да, время-то, вот эти, но и про крепостное право, и про наши. Ну это тема для отдельного, наверное, стрима про языковую политику, понимаете? Ну, это вообще очень тяжелая, больная тема. Ну, про бурятский язык, про другие языки, как все это уничтожалось. Вы понимаете, это должна быть большая системная просвещенческая работа. Понимаете? Вот смотрите, если этого всего не делать, то, понимаете, все общество, что в Бурятии, что в самой Рашке, что в других республиках, оно будет стремительно деградировать, понимаете? И жизнь будет, ну, как в Северной Корее или еще что-то такое, да? То есть никакого прогресса, ничего не будет. То есть общество должно как-то прийти к тому, что, ну, надо как-то развиваться, смотреть на такие страны, как Южная Корея, Европа, там, США. Да, в США тоже, ну, ни в какой стране не гладко, все равно есть минус, плюс. Но, в общем-то, все равно есть понятие, есть закон. В Корее в той же самой, понимаете, даже наши права вот, несчастных мигрантов, да, и то защищены на самом деле. Даже вот, понимаете, вот нелегалы есть, у которых визы нету, даже они могут, понимаете, если их, ну, что-то деньги там задерживают, зарплату, они могут в Надамбу пойти, ну, это как это сказать-то? Короче, это конторы, которые вот занимаются такими вещами. Понимаете, их даже не депортируют. Хотя они нелегалы, блин. Я вообще не понимаю, как все это устроено. Но понимаете, насколько это все работает, понимаете, в Корее. Даже нелегал может пойти пожаловаться в организацию, ну, она вроде как государственная, и они деньги выбьют ему, понимаете, ему заплатят деньги ему, и даже не депортируют, блин. Ну, конечно, если его полиция или миграционка поймает, да, его депортируют. Но в Надамбу он пойдет, но его не депортируют. Это, конечно, удивительно. Это вообще, это конкретно. Понимаете, даже тут, по сути, щебалить даже нельзя, оказывается. То есть, если тебя обматерили, да, там, ты тоже можешь, если особенно записал на видео, пойти нажаловаться, и этого работодателя оштрафуют еще. Офигеть, да? То есть, понимаете, как это все мощно здесь. Я родился в Кырене, Тынкинский район. Поздравляю. Совершенно верно, это беспредел власти, и наши чиновники главные виновники торжества. Так, много чего я еще не сказал. Потом, наверное, в следующем стриме. Если Россия развалится, власть в руки возьмут чинуши на местах, прикрываясь национализмом. Ну, надо бы, конечно, как-то это все предотвратить. Я тоже, да, представляю примерно. Ну, нет, знаете, как будет? Примерно как совок распадался. На самом деле, в основном же все КГБшники власть-то и получили. Даже в самой Украине по первое время. И до сих пор там их до хрена, этих ФСБшников. Ладно, у меня что-то телефон садится. Худут все-таки в стриме. За худут. Да, у БНД папаша военным был, воевал в Афганистане, зверствовал в Афгане, и сынок то же самое делал в Чечне. Ну вот, видите. За худут. Байрла. Только недавно думала об этом. Россияне держали в рабстве россиян, поэтому народ злой даже к собственной нации. Ну да, там очень много проблем у русского народа самого. Это, я не знаю. Понимаете, у них единственный шанс, если они начнут свою историю осмыслять и как-то это, тогда у них есть шанс на существование. Так они просто как-то вообще прямо жестко деградируют и не то что с политической, они вообще прям начнут куда-то исчезать, короче. Просто субъектность полностью теряет. У них, как у народа, субъектности вообще нету. Но когда она начнет рассыпаться, если они не начнут пытаться осмыслить и покаяться, и двигаться вперед. Понимаете, без этого просто невозможно же двигаться вперед без осмысления.
ну, у них катастрофа, она уже идет, она, ну, просто захлестнет их конкретно. Ладно, Худут, Байрла, комментарий бы